Вердиртаки меня сдавал. Сдавал? Из-за него меня постреляли. Ты меня тоже пострелял. Тебя тоже пострелял? Ну-ка, расскажите, как вам игра-то? Девять лет, Ваня. Я ее преследовала. Преследовала? Расстреляла? Кафе «Дон Батон». Еще больше сестра. Еще больше сестра. Поздравляем сегодня Ванюшу с девятилетием. Вань, ты доволен? Утром проснулся. Скорей. Я еще, кстати, специально маму попросил, чтобы она отбрила красный после лазертака, Илюшка. Илюшка не любит, когда пицца жжется, да? Другие я вроде люблю бы. Тесто. Тесто или лепешки? Сладкие лепешки. И воду, да? Илюшка никогда у нас не. Кто-то отличается аппетитом, а кто-то нет. Класс. Сейчас дальше пойдем играть. Ну, не знаю, а вдруг девочкам будет неинтересно. А потом поедем к нам домой. Интересно? В игровые автоматы. Крутяк. Понравилось лазертаки? Да. А что понравилось? Нет, мне понравилось то, что там было темно и лабиринты. Можно было где прятаться. Класс. Лиза, тебе что понравилось? Все понравилось? Она говорила, что не умеет играть. Она училась, да? Мальчики, вы расскажите, что там в лазертаке-то меня было? Меня несколько раз подстрелили. Тебя подстрелили? Красный гадый. Ты все равно выиграл, Илюша. Расскажите, что вам понравилось? Зачем так человека показывать? Вань. Мне все понравилось. Все понравилось. Да. Что все? Все, что там было. Ну, а вот не все же. Че в тот раз? Дым был. Дым был? Че, Лен, дым еще бывает? Ты помнишь, что был дым? Там предупреждали в тот раз, что было. Сейчас дым закончился. Дым. Кто будет еще пиццу? Не я. Нет? Я еще даже не съел. Ты вообще ничего что-то не ешь. Там у него такие ноги. Ну ладно. Все ем. Я вот в прошлый раз у Димы на день рождения была на улице, мы играли тоже в лазертак. И в итоге я выиграла. Вот, он такой... Плачет, сидит. Я тебя больше на день рождения не приглашу. А, да что ты выиграла, Нюс. Ну, как у Дим-то? Шатали. А, нет. На улице, да? В парке. А, я там тоже был. Да, у тебя там тоже был день рождения, да? У меня везде день рождения. Да, у тебя везде было. Скоро у меня будет. Скоро у меня не будет. Скоро, да. 9 лет. Отправляем. Начало.